ровесников. Тем более мужественные стихи, чем у мальчиков сверстников. Вот, я еще пишу цикл стихов про Васю. Первое стихотворение мне привиделось во сне, когда меня мама невольно затащила в кровать. А есть ли прототип у мальчика Васи? Это выдуманный персонаж. Это выдуманный персонаж, но у нас есть на даче хороший Дяденька Вася. Ну не мальчик. Не мальчик. И у него совесть включается до того, как он делает. Так он знаком с этими стихами? Да. Мы боялись его читать. Я советовала ему читать. Почитали, да? Почитали. Как же он реагировал? С улыбкой. С улыбкой. С улыбкой. Разве Вася и контрабас. Никто никогда не заставит Васю научиться играть на контрабасе. Ни мама, ни дедушка, ни старший брат не заставит этот цирковой акробат. Его заставить лишь совесть может. Она постоянно Васю тревожит. Мама Вася всего задарила. Сумку, портфель, пистолет и малину. А Вася подарки те принимает, а про свой контрабас и не вспоминает. Папа Васе машинки дарил, Вася машинки очень любил, а гром подарочки все принимает, а про свой контрабас совсем забывает. И брат Вася тоже не убедил, Хоть и подарочки Вася дарил, туфли мягкие очень игрушки, как физические подушки. Вася подарочки все принимает, а про свой контрабас совсем забывает. Цирковой акробат трубку курил, дымом Вася он усупил. Акробат под гипнозом внушает Вася. Научись играть на контрабасе. Вася, проснувшись, кричит акробату. Я сейчас же пожалую старшему брату. Когда в своей комнате Вася играет, играет, Вася, он и не думает о контрабасе. Но совесть сказала Вася тогда, я ухожу от тебя навсегда. Нет, постой, кричит в ответ Вася. Я буду линчеть на контрабасе. И стал Вася ноты учить. Сразу спокойно ему стало жить. Нет, все равно ухожу теперь я. Ты уж справляешься и без меня. Вася теперь концерты дает. Под музыку Вася весь город поет.